Вдруг увидится, как наяву, май в младенческой дымке зеленой, газы жарко дрожат над колонной, это танки идут на Москву. Не чужие идут, а свои, потому что Москва им чужая. Мостовые вибрируют сваи, сотрясаются грунта слои. Сотни танков идут на Москву, и любой из колонны вам скажет, этот город хохочет и пляшет, он живет, ну а я не живу. Не живу, ибо чувствую стыд, видя жирную эту блудницу, значит, надо такую столицу уничтожить, и Бог нас простит. До утроб сотрясая поля, душным выхлопом полня лощины, боевые все ближе машины к спальным выселкам, к башням Кремля. Видишь, армия, словно змея, там и там заползла на высоты. Друг ответит, задумайся, что ты, друг, такой же москвич, как и я. Скажет он, это фронт грозовой, это что-то везут грузовозы, ведь никто не заметил угрозы из людей, опьяненных Москвой. Все летят в хороводе тщеты, и никто ничего не боится. Ну а если такое случится, ты заступишься? Вряд ли. А ты?